Молиться я начал в 12 лет. Причиной был мой член. Я внимательно слушал одноклассниц, разговоры которых только и строились о том, насколько ничтожны индивидуумы с маленькими членами, и что счастливых отношений этим несчастным не видать. Наивно считая, что женщин вообще нужно слушать, я мгновенно впитал эту информацию, не поддав ее ни малейшему сомнению. Но для начала я решил узнать, насколько я конкурентно способен. Членов других парней я не видел, не трогал и не мерился с ними. Возможно, в это трудно будет поверить вам. Дело в том, что я жил далеко от школы, в пригородном поселке. Друзей моего возраста у меня там не было. Была одна девочка знакомая, но она потом повесилась. В школе просить друзей придать осмотру их гуся была идея не из лучших. По ней бы быстро разошлись слухи о моем любопытстве. Доступ к интернету у меня был, но скорость его оставляла желать лучшего. Поэтому просмотр порнографии, пусть даже и в обучающих целях, был вне вопроса. На что скорости интернета хватало, так это на форумы. Там вопрос о достойном размере детородного органа задавался толпами людей, а желающих ответить было еще больше. Туда я и направился. На форуме я и узнал, что идеальный размер члена составляет 30 сантиметров. Возраст обладателя не был указан, но я сделал вывод, что если я стану владельцем такого размера уже в 12 лет, хуже точно не будет. Взяв линейку в руки, я глубоко разочаровался. Она была сломана. Взяв другую, я вновь был разочарован. Она была всего лишь 20-сантиметровой. Таким образом, мы никогда не узнаем, дотягивал ли мой член до этой отметки или нет. Но что-то мне подсказывало, что 12-летний я явно не мог похвастаться агрегатом, дотягивающим до необходимого параметра. Я мгновенно приступил к поискам решения. Ответ нашелся быстро. На том же форуме пользователь с никнеймом boganonizma3987, нижнее подчеркивание 2, советовал употреблять квашеную капусту, что должно было в кратчайшие сроки повлиять благоприятно на размер пениса. Я применил его незамедлительно. Видели бы вы ошеломленное лицо моей бабушки, узнавшее, что ее внук внезапно проявил интерес к квашеной капусте спустя годы, которые она пыталась заставить его ее есть. Я ел квашеную капусту на завтрак, сразу после порции молока с шоколадными шариками Nesquik. Обед проходил абсолютно бесполезно. В школе не подавали квашеную капусту. Поэтому я восполнял это особенно обильной порцией капусты на ужин. В один момент я пришел к выводу, что проблема не решается так быстро. Капуста имела тенденцию заканчиваться, и в один момент мой организм просто отказался ее потреблять. Это был второй день. Мне срочно нужен был новый способ. Интернет явно не мог посоветовать метода эффективнее. Загрузка одной страницы на форуме занимала очень много времени, я успевал сходить в душ, а там я так или иначе взаимодействовал с объектом моих тревог. И это только еще больше побуждало во мне желание предпринять хоть какие-то меры. Оставалось полагаться на чудо. Так я и сделал. Я положился на чудо. Я составил 70-строчную молитву за большой член. Пользуйтесь, пацаны. Звучит она вот так. Господи, пожалуйста, или «О Боже, пожалуйста», если вторник. Сделай так, чтобы у меня был большой член. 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 Пауза на вдох. Сделай так, чтобы у меня был большой член. Сделай так, чтобы у меня был большой член и так далее. Я практиковал эту молитву каждую свободную минуту. Таких у меня было в детстве предостаточно. И результат не заставил себя ждать. Я ебанулся. Вы можете задаться вопросом, почему именно молитва? Ведь я мог прибегнуть к другим методам обретения большого прутня, среди которых хирургическая операция, попытки вытянуть своего удава в длину, смазывание специальным кремом и еще один вариант, но я уже забыл какой. Вариант с хирургической операцией я откидывал сразу. Люди, которые соглашаются на то, чтобы их пенис разрезали, кое-что в него запихнули и обратно потом склеили, для меня являются высшими эталонами подражания смелости. И операцию на то, чтобы в их яйца добавили сталь, точно, мне кажется, лишняя будет. Остальные же методы мне казались просто жалкими по сравнению с обращением к Создателю всего сущего. Из этого следует, что я пришел к Богу благодаря своему пенису. Но поскольку и он был создан Богом, поэтому благодарить все-таки нужно Бога. Но если верить в теорию, что все является Богом, то мой пенис тоже является в определенной мере Богом, поэтому я все-таки благодарен своему пенису, то есть Богу. Возможно, вас мучает вопрос. Не исключаю того, что вам похуй. Может, я рос в религиозной семье, и я был под их влиянием, поэтому молитва? Но нет.
Из религиозного в моей семье были разве что иконы, висящие в каждой комнате. Моя не была исключением. Там висела икона Богородицы, которая то и дело мешала мне наслаждаться процессом теребоньканья. По всей видимости, я просто уподобился людям в падающем самолете, сделав вывод, что ситуация явно подпадает под категорию экстренных, и обращаться к кому-либо, кроме Господа, просто лишено смысла. Таким образом, я быстро совершил конвертацию из человека, который не сильно-то и задумывается о существовании Господа, а.к.а. 12-летний атеист, в человека, который готов был просить Господа об одолжении интимного характера. Я был парень не глупый, если вам это еще не понятно, и понимал, что как бы сильна ни была моя молитва, пенис за день увеличиться не может. Законы физики никто не отменял. Конечно, я мог воспользоваться связями с создателем этих законов и попросить его внести определенные модификации в мироустройство, но я решил ограничиться масштабом моего пениса. И все же мне нужно было знать наверняка, будет ли моя просьба исполнена, или же Бог не из тех, на кого можно полагаться. Мне необходим был способ. И способ этот пришел неожиданно. Как сейчас помню, я играл в мячик возле своего дома. Игра была простая. Я подкидывал мячик, он отбивался об плиточный пол, и все. Да, в отсутствии интернета и в изоляции от города ничего интереснее я придумать себе не мог. Внезапно во время этого занимательного процесса мою голову посещала мысль о том, что я срочно должен стать обладателем большого пениса. И что я должен принять меры. И это мгновенно инициировало во мне состояние молитвы. Но концентрацией в том возрасте я не отличался, и буквально до конца этой же минуты мой ум уносила какая-то другая мысль. Видимо, общение с Творцом Всего Сущего не представлялось таким уж и интересным процессом по сравнению с пинанием мяча. Я продолжал играть, но тревожная мысль все еще оставалась. Она превратилась в неприятный мрачный фон, который звучал на периферии моего сознания. И как бы я ни пытался сосредоточиться на игре в мячик, она меня не покидала. Поэтому я разработал ритуал, который безошибочно, с вероятностью в 100%, а иногда и больше, сообщает о том, согласился ли Господь увеличить мой пенис. Работал он просто. Нужно было подкинуть мяч, и если количество отскоков было нечетным, это означало, что да, писюн внушительных размеров и впрямь будет дарован. Если же количество отбиваний было четным, то каюк. Но слава богу, в детстве я считал, что безвыходных ситуаций не существует. Четное количество отскоков не было приговором. Это означало, что в следующий раз нужно было добиться нечетного количества отскоков. Рано или поздно нечетное число все-таки упадало, а это значило, что Бог был вынужден согласиться на большой член. Таким образом я превратил пинание мяча в точнейший процесс, докладывающий о результатах переговоров с Господом. Большинство людей даже не осознают, какую величину и какой потенциал таит в себе этот простой процессик. Мне искренне жаль футболистов, которые пинают этот мячик и бегают с утра до вечера за какое-то там количество деньжат. Бедолаги не знают, чего упускают. И они заслуживают моего искреннего сострадания. На данный момент вы уже, скорее всего, находитесь в восторге от предложенной мной методики и, вероятно, хотите воспользоваться ею. Но не спешите. Был один нюанс. Даже стабильно получая удовлетворительные результаты, я не мог остановиться. Мне нужны были не просто вероятности. Мне нужна была гарантия, что прутень внушительных размеров будет мой. Ведь все эти нечетные касания земли могли быть просто ошибкой Господа. И он на самом деле имел в виду что-то другое, но из-за помех между землей и небом он не смог донести это или что-то. И, конечно, я знаю, он создал все за 6 дней. И, наверное, достоин нашего уважения. Но все же полноценного доверия у меня к нему не было. Поэтому даже когда я получал удовлетворительный ответ, я подбрасывал мяч и снова, и снова. Просто чтобы понять, что мне не просто повезло. Как бы я ни желал этого, но весь день, подобно монаху, проводить в диалоге с Господом я просто не мог. Порой мне необходимо было пихать пищу в рот, сидя за столом, так называемый прием пищи. Иногда снова таки сидеть, но уже в машине, в которой меня везли в школу и обратно. Если бы я брал резиновый мяч во все эти локации, это бы сразу отменило утверждение, что я парень не глупый. Поэтому на смену классическому легендарному способу пришел новый. Во время приема пищи. Заключался он вот в чем. Нужно было размешивать сахар в чашке чая, не дотрагиваясь стенок кружки. Выполнил условия? Получай причиндал достойного размера. Но со временем были добавлены модификации, среди которых условия, что если я неправильно размешаю сахар в чашке, я не только не получу шкупидрон необходимых размеров, вдобавок к этому у меня еще и умрут родители. Увы, я неоднократно допускал грубейшую ошибку и прикасался к стенкам кружки, тем самым приговаривая своих родителей к горчайшей участи.
Родителям я эту новость предпочитал не сообщать. Не хотел огорчать. Я просто наблюдал. Результат меня ошеломил. В 100% случаев моего наблюдения, и даже при его отсутствии, мои родители оставались живыми. Означало ли это, что методика не рабочая? Разумеется, нет. Дело в том, что она настолько гениальная, что в нее было зашито противоядие. Заключалось оно в том, что следующие 50 размешиваний сахара в чашке чая должны были быть неотразимыми, вследствие чего Бог удивится, передумает и отменит смертный приговор моих родителей. Полагаю, именно это мне и позволило героически спасти жизни своих родителей. Об этом я тоже им не предпочитал сообщать. Герои любят тишину. В тот период моей жизни я наслаждался услугами личного водителя по совместительству моей бабушки. На дорогах она сталкивалась с разными вызовами. Будучи образцом интеллигентности, учителем физики с 20-летним стажем, она иногда не выдерживала и выкрикивала: «Да чтоб ты усрался!» разным участникам дорожного движения. Ее внук в этот момент времени тоже зря не терял. Переговоры с Господом касательно его пениса были в самом разгаре. Ритуал в машине был таким. Необходимо было смотреть на машину перед собой, и если на ее номерах третья цифра была нечетной, то необходимо было моргнуть дважды. Машин, разумеется, было несчетное количество, и моргнуть дважды, посмотрев на каждую из них, была задача не из простых. Но я не задумывался, возможно ли это. Я просто делал то, что должен был. Пожалуй, нигде в своей жизни я не моргал больше и усерднее, чем в бабушкином Hyundai Getz. Я вовлекался в этот процесс на протяжении всей поездки от дома до школы. Занимал он 50 минут. И обратно. Таким образом, примерно 2 часа в день у меня на это уходило. Добавьте сюда процесс с подбрасыванием мяча, 20-30 минут в день. И как вишенку на торте, добавьте процесс с размешиванием сахара в чае. Короткий, но весьма значимый для моей нервной системы. Вы можете задаться простым вопросом. Нахуя я этим занимался? Неужели я действительно верил, что подбрасывание мяча, моргание, смотря на машины, или размешивание сахара в чае хоть как-то повлияет на размер моего детородного органа? Что ж, 12-летний я и впрямь считал, что это стоящее занятие. Хотя в моменте ничего кроме тревоги вовлеченность в эти ритуалы мне не давала. Так в чем проблема? Просто перестань это делать, можете сказать вы. Что ж, это довольно умно с вашей стороны. Спасибо большое, что сказали, я раньше не догадывался. Это, если что, сарказм. Дело в том, что для меня это стало настоящей зависимостью. Я просто не мог перестать это делать. Что-то во мне толкало меня, чтобы я продолжал вовлекаться в эти ритуалы снова и снова. Только годы спустя, на приеме у психиатра, вы, наверное, не удивлены, что я у него оказался, я узнал, что это проявление серьезного заболевания. Гигантизм члена. Ладно, шутка. Хотя член у меня не маленький, спросите у кого угодно. На самом деле психиатр мне поведал, что все вышеперечисленное – это чистой воды симптомы обсессивно-компульсивного расстройства. Сокращенно ОКР. В будущем, когда я вырасту, эта штука мне доставит немало неприятностей. Но у меня есть основания полагать, что все-таки все эти ритуалы прошли не зря.